Друзья, всем привет! Сегодня я расскажу некоторые моменты, когда на стиральной машине гудит насос, но не сливает воду. Вот здесь я уже снял с стиральной машины насос. Представим себе, что вы уже открутили фильтр, почистили, у вас все чисто. Но та же самая проблема, гудит и не сливает воду. Что может быть? Давайте зараз возьмем и разберем этот мотор. Так, тут есть 3 винта. Да, перед тем, как разбирать, мы ставим метки на корпусе и на насосе, чтобы потом так само и собрать. Это важно. Так, откручиваем второй винт и третий. Так, это корпус, это насос, сам мотор. Какие бывают проблемы? Первая проблема — это вот эта лопасть иногда спадает из якоря. Вот здесь на этом насосе была такая проблема, что эта лопасть просто спала из якоря. Я ее надел, сейчас я ее сниму. Вот так. Она просто спала. Мотор работал, якорь крутился, а лопасти просто лежали в стороне. Да, ее можно такой просто надеть, но это ничего не поможет. Раз она спала, она будет надалее спадать. Она может неделю поработать, может больше, может меньше, но она будет спадать. Может, кто думает, можно приклеить клеем попробовать. Ну, это поганая идея. Клеем нельзя клеить. Почему? Смотрим. Лопасти стоят на месте. Крутим вал. Почти полоборота есть свободный ход. Это вполне нормально. Так в всех моторах. Поскольку этим моторам они слабые, им очень важко стартануть с места. Для этого им нужно холостой ход, полоборота холостого хода, чтобы была сила прокрутить лопасти и качать воду. Когда мы приклеим все, соберем, поставим и без воды будем запускать, будет все работать. Но когда будет вода, будет нагрузка, он не сможет крутиться. Так что клеить ни в коем случае нельзя. Если спадают лопасти, то нужно выбрасывать и покупать просто новый мотор. Другая проблема, когда очень сильно гудит мотор, иногда сливает воду, иногда не сливает. Давайте разберем полностью весь мотор. Он полностью разбирается. Есть по боках такие защелки, которые мы отводим и снимаем катушку. Насчет катушки очень редко сгорает. Очень редко, когда с ними есть какие-то проблемы. Чтобы снять, вытянуть якорь, что нам нужно? Можно иногда погреть тут феном с этой стороны, и он легко вымется. А можно просто, как я зараз сделаю, просто ножом берем и вытаскиваем. Вот так. Какая вторая проблема? Посадочные места вот здесь сильно изнашивается, и он туда хляпает. Но это не очень видно, а на этом он сильно хляпает. Это посадочные места сильно выработались. И в таком моменте он сильно гудит, иногда сливает воду, иногда не сливает. Иногда он может запуститься, иногда нет. Что делать? Ну, я думаю, ничего. Просто берем, выбрасываем и покупаем новый мотор. Покупаем в сборе вот такой мотор. Без корпуса. Для чего? Будет половину дешевле. Они продаются отдельно. Я надеюсь, эта информация была кому-то полезна. Ставим лайки, подписываемся на мой канал. Всем пока.